добавление адреса у рулонных штор, либо римских штор от компании АКО. Подключаем А и Б контроллера. Мы это делаем сейчас напрямую к контроллеру. После этого на контроллере мы переходим в консоль, подключаемся к вайренборду и нажимаем, останавливаем сервис VB MQTT Serial Stop. Сервис останавливается. Дальше нам нужно запустить команду Serial Tool. Все параметры написаны в статье. Нажимаем. Serial Tool у нас запустился. Далее нам нужно выбрать адрес. Все адреса описаны у нас в Вики. Давайте сейчас спустимся. У нас это будет 7-й адрес уже. Скопировали. Сюда вставили. Но не нажимаем Enter для отправки. После этого вот здесь есть такое отверстие. Нажимаем 5 секунд. Раз, два, три, четыре, 5. Дальше отправляем команду. Нажимаем Enter. Если мы видим вот такую ситуацию, что у нас адрес короткий получился, ответ, значит команда не прошла. Что мы делаем? Опять вводим эту команду. Зажимаем опять это отверстие на 2 секунды. Раз, два, три, четыре, 5. Все, мотор ждет команду. Нажимаем Enter для отправить. Все, и у нас появилась длинная. Значит, адрес присвоился. На этом добавление адреса, присвоение адреса шторе закончено.